ярких свиристели, свиристели, прилетели, песни севера запели. Почему ты, воробей, не боишься стузы? У меня секрет простой. Я и летом, и зимой закалялся в луже. Болото и шиком, сапка ходит башиком. На таких длиннуших ног ни шичка, нигде сапог. Александр Блок, стихотворение «Ворона». Вот ворона на крыше покатой, так зимы и осталась лохматой. А уж в воздухе вешние звоны, даже дуза неся у вороны. Вдруг запрыгала в бок был скоком, здесь на землю глядит она боком, чтоб едет под нежную травкой, мужикей под серой лавкой, прошлогодние мокрые стружки. Это все вороные игрушки. И уж так-то ворона довольна, что весна дышать и привольно.